Погода в столице Камчатки ухудшается. С каждым часом порывы ветра становятся все сильнее и сильнее. По данным синоптиков, на выходных в Петропавловск придет тихоокеанский циклон, который принесет с собой мокрый снег и сильный ветер. Также ожидается потепление до +3 градусов. Добавим, самолет авиакомпании «Аврора» не смог приземлиться в Елизовском аэропорту. Стальная птица кружила вокруг аэропорта Елизово, так и не совершив посадку. По предварительным данным, самолет выполнял рейс Хабаровск-Петропавловск-Камчатский.